Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Сказка о тяжелых временах. Вот уже 3 дня подряд в лесу лил дождь. Сначала жители искали убежище в своих норах. Но ведь жизнь невозможно остановить. Нет-нет, да и выйдет кто-то по своим делам. «Мне уже кажется, что дождь никогда не кончится», — жаловалась на бегу зайчиха Бельчихи. «Тяжелые времена», — коротко ответила Бельчиха. Их разговор услышала пролетавшая мимо сорока. Да так и разнесла по всему лесу. «Тяжелые времена! В лесу тяжелые времена! Ужас, кошмар! Дождь никогда не кончится!» Жители леса опечалились еще больше прежнего. Знамо ли дело, не просто дождь какой-нибудь, а тяжелые времена. Теперь каждый старался сам как бы тяжелые времена пережить. Белочка, несмотря на дождь, все собирала и собирала орешки. Может, уже на год вперед, а вдруг завтра их совсем не будет. Медведь устроил себе берлогу из мокрых веток и, несмотря на сырость, пытался уснуть. Лиса, старательно распушая мокрый хвост, приставала ко всем, стараясь хитростью получить пропитание. Волк начал гоняться не только за зайцами, но и лягушками, мышками и вообще всем, что движется. Известное дело, волка-то ноги кормят. А зайцы забились в норку и боялись. И мама зайчиха, и папа заяц, и даже старшие зайчата. Все, кроме самого маленького зайчонка. «Мама, почему мы лежим да боимся?» «Тяжелые времена, сынок. Дождь и лед не перестает. Неизвестно, что дальше будет. А вдруг нас водой смоет? Или волк нас ест? Или... А я хочу есть. Пойдем выйдем, хоть травки пощиплем», прервал мамино рассуждение зайчонок. «Сиди здесь и бойся. Все зайцы при опасности так делают. Целее будешь». «Водой смоет, волк съест. Это все и в норе может произойти. Филин говорил, что от судьбы не уйдешь. И что толку дрожать?» — думал зайчонок. «Если дождь никогда не кончится, мне что теперь, всю жизнь в норе сидеть? Что это за жизнь? Никакой радости». Боялись зайцы, дрожали, да незаметно уснули. Страх он ведь сколько сил отнимает. Да и нельзя же вечно бояться. И мама зайчиха, и папа заяц, и старшие зайчата. Все, кроме самого маленького зайчонка. Малышам страх неведом. Зайчонок встал, норку потихоньку открыл, наружу выбрался. Зайчонок удивился. Он еще никогда не видел лес таким. Да, влажно, моросит, но вовсе не холодно. В воздухе множество запахов. Многие зайчонок ощущал впервые. Деревья будто ожили, шелестели, напитанные живительной влагой. На листьях миллионы капелек, как маленькие бриллиантики. А трава, она стала такая сочная, такая вкусная, вкуснее всего на свете. Да и грязный зайчий мех очистился и стал благородного серого цвета. Зайчонок играл с дождем, ловил язычком капли, прыгал с места на место с криком «Не намочишь, не намочишь!» Так, для забавы, он давно уже вымок. Прыгал до неба, воображая, что тучи – это тоже земля, только перевернутая. Зайчонок был счастлив. Через какое-то время малыш все-таки начал мерзнуть. Он набрал свежей травы и двинулся обратно в норку. «Мама, папа, там так хорошо, попробуйте!» Зайчонок протянул голодным и перепуганным родным свежую травку. Семье понравилось угощение. Все сошлись во мнении, что ничего вкуснее в жизни не ели. И им, конечно же, захотелось еще. И маме зайчихе вспомнилось, как ей в детстве тоже не хотелось сидеть да бояться. Но взрослые учили, а взрослых надо слушать. А папа заяц припоминал, как его дразнили. У страха глаза велики. И взрослые зайцы рискнули. Открыли норку и с удовольствием начали щипать травку под дождем. «Зайцы перестали бояться! Тяжелые времена кончаются!» разнесла сорока по всему лесу.
К полянке начали сбегаться лесные жители, чтобы посмотреть на чудо. Ну какие же они, эти времена тяжелые, если весело и еды полно, сказал зайчонок. А над поляной появился первый луч солнца. Пришло его время. Текст читала Алена Кречетова. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.